Доброго дня! Мы находимся сейчас на редуте в Бахмуте. Редут называется Запорожье. Для родственников тех ребят, которых задержали вчера, для тех всех, кто болеет за них, кто их поддерживает, вкратце хочу рассказать, какие последние события. Первое. Всех отпустили. Сейчас, кроме одного человека, который находится в госпитале Покровска, все на свободе. Тот, кто находится в госпитале Покровске, у него анализы, там кровь в моче. В общем, судя по всему, у него проблемы с почками. Сейчас выясняем, что конкретно с ним там вчера делали. Еще один человек, который мы не видели со вчерашнего дня, уже был найден. Это Айдаровец, который потерял ногу под металлистом в 2014 году, который вчера был доставлен полицией в Торецкий, Торецкую городскую больницу. Был, по нему не была составлена карточка, о том, что он был госпитализирован. Было только запись в журнале. Он там был два часа, после этого его забрала полиция. То есть два человека были госпитализированы, один сейчас с нами уже. Остальные люди сейчас собираются сводная справка, у кого какие повреждения, у кого отобраны какие личные вещи, кто где находится. Все мы их свозим сюда на базу в Бахмуте. Основные повреждения – это сотрясение головного мозга, ушибы, гематомы, там, трещины в кости и прочее. Они все подали заявление вчера до поздней ночи, писали заявление о том, что на них совершено нападение. Мы сегодня утром поехали в Торецкое отделение полиции и с удивлением узнали, что все эти хлопцы, эти 40, больше 40 человек, 46, были задержаны как свидетели. То есть я впервые сталкиваюсь с такой формулировкой, что у свидетелей изымали личные вещи, у свидетелей сжимали машины, у свидетелей сжимали зарегистрированное оружие. Поэтому ничего им не грозит, поскольку это был абсолютно незаконный вчера силовой разгон блокады. Сейчас мы утром приезжали уже на Кривой Торец, там разбили свои палатки полицейские. Их основная задача, они ее не скрывают, это охранять этот узел, по которому идет Одна из основных артерий торговли на крови. Это защита интересов своего хозяина. А Хозяин их не народ Украины, а Порошенко, ну и его коллеги Лавров, Захарченко и прочие. Что еще? Могу сказать... Что еще? Могу сказать, что... Не переживайте, зарядут, мы его однозначно отобьем. Нет, в общем-то, никакой здесь проблемы, потому что... Дух у хлопцев на высоте, поддерживает вся страна. Хочу поблагодарить киевлян, которые вчера собрались в, э, на Майдане в поддержку участников блокады. Хочу поблагодарить э, волыняк, которые захватили вчера облраду, вернее зашли в свою облраду и потребовали на ковер губернатора и э, силовых своих там руководителей. Э, черновцы, э, большое спасибо Ривному, Виннице. Николаеву, всем тем городам, где люди вышли сказать нет торговли на крови и вышли выразить поддержку ветеранам войны за независимость. Сразу несколько вопросов. Что там за личность рассказывает о 400 гривен в день? Не знаю. Кроме наших хлопцев, которые вчера арестовали незаконно, в ходе этой так называемой антитеррористической их операции было задержано еще там человек 30 по разным местам. Очевидно, это какой-то их агент, я думаю, что не стоит мне тратить ваше время, хотя можно сейчас сесть на коленке какому-нибудь товарищу, затемить лицо, и он расскажет о гомосексуальных контактах отдельных представителей МВД друг с другом и о том, что они вместе с Лавровым делают с Украиной, пытаются во всяком случае. Поэтому это фейк, Никто в здравом уме не будет ни за какие деньги подстраивать себя под кики, под возможность, что там китай ночью кинут гранату. Это все патриоты Украины. Сегодня вечером попробуем вывести всех в прямой эфир, если будет связь. Дальше. Все те, кто к нам хочет ехать, помогать, собираемся в Харькове, формируем большие конвои, проезжаем. Потому что до сих пор задерживают на блокпостах, не пропускают. Но есть одно но. Утром очень тихо, со всех официальных сайтов исчезло уведомление о том, что официально зарегистрированное оружие будет забираться. То есть все так поле, что народ в Конституции разбирается, что не имеют права официально зарегистрированное оружие, несмотря на какие фейковые здесь спецоперации, их. Что еще? Вечером в 19 часов собираются люди на Майдане, будут решать, что делать с ситуацией дальше. Люди, которые по областям не могут приехать ни в Киев, ни сюда, пожалуйста, ищите друзей по Майдану, ищите друзей, с которыми вы были вместе на фронте, ищите друзей, с кем вы вместе волонтерили, просто э, кто хор хорошо, хорошего хочет в Украине, и будем держать связь, потому что все, к сожалению, в этой стране, в нашей стране, в Украине э, только начинается. Нам нужно пройти через эту пертурбацию, нам необходимо почистить Тех пророссийских элементов Воровских элементов в нашей власти Которые продают страну вместе с ее жителями Оптом и в рознице Сейчас вся задача отбить фенольную. После этого необходимо навести порядок Выполнить обещание штаба На российско-украинской границе Теперь самое главное Чтобы те кто поддерживает ветеранов Как можно быстрее сюда приехали И последнее Сейчас появилось сообщение Что тех людей которых отпускали уже с больниц с и с э, э, полиции отделения. Они были в Селидово, они были в Покровске, они были в Константиновке вчера ночью, и они были в э, Дружковке. Что их начинают опять задерживать на блокпостах. Поэтому сейчас создаем мобильные группы, отбиваем. Самое главное, не покой паники. Большое спасибо вам за поддержку. Э, мы все вместе добьемся победы. Что бы барыги не делали, чтобы сохранить свои доходы, как бы они ни пытались услужить Путину, Лаврову и прочим собакам, я думаю, что... Бог на стороне правды, наше дело правое, мы однозначно победим. Большое спасибо, до вечера. Слава Украине!